Глупый парень сотый раз не справился с контрольно. Директор крякнул на него: «Пошел вон, ты негодный!» Батя дома как узнал об отчислении сына, тут же выхватил ремень, чтоб наказать скотину. «Бабочка, не надо!» «Вот тебе раз, вот тебе два, я намну твои бока, на еще получай!» «Папа, хватит, прекращай!» «Ты позоришь семью, с тобой жить я не хочу!» «Пошел вон, раздолбай, как захочешь, выживай!» Оказался глупый парень без еды и крова. Денег не было в кармане. Пошел вон, пройдоха! К ночи стало холодно, парень задубел. Бродяг костер увидел, он и рядышком присел. Ты чё берега попутал? Ах ты наглая шпана, нафига пришел сюда? Нету дома у меня, я хотел погреться. Потеряйся-ка отсюда, не то вообще прибьем. Парень спрятался в коробке, там всю ночь он и провел. Самый глупый парень стал питаться на помойке. Я работу отыщу, не буду спать в коробке. Усатый дядя взял его в кафешку поработать, поручил посуду мыть, парень включил воду. Криворукий ты дебил, всю посуду перебил, всех клиентов распугал, мне весь бизнес обломал. Кто ущерб не возмести, будешь улицу мести, а потом проваливай, мети-мети внимательней. Глупый парень кинул босса, бросил отработку. Стекла все в кафе разбил, оборвал проводку. Понял, что работа честно, это не его судьба. В логово к ворам вломился. Я хочу срубить бабла. Будем грабить банк. Руки вверх, чушпаны. Все рабаксы мне гони. Давай быстро доставай. Только нас не убивай. Всем лежать, мордой в пол. Здесь работает ОМОН. Будешь знать, как воровать. Сто лет воли не видать. Оказался глупый парень за стальной решеткой. Стал шнырем авторитета, ноги чистил щеткой. Долгое унижение парень наш терпел. Возьми за точку, отомсти, закончи беспредел. С меня хватит! Раз за точкой в печень, авторитет не вечен. Два за точка под ребро. Эй, пацанчик, ты чего? Я теперь авторитет, я решаю, а вы нет. Все теперь мои шестерки. Эй, художник, бей на полки! Глупый парень на тюрьме стал авторитетом. Пил чефир и блатовал вместе с другом дедом. Но по воле заскучал он и решился на побег. Стальные прутья отпилил. Я свободный человек! Стоять! Всем постам, у нас беглец! Сейчас придет ему конец. Не догоните меня, ой, как больно, мамочка! Ты для общества изгой, отправляйся в мир иной. За твои все косяки заряд тока получи! Глупый парень вдруг увидел свет в конце тоннеля. Час для страшного суда. Помогите, где я? Ну и биография, сплошь одни грехи. В рай ворота не открою, в ад паршивец изыди. Нет! Новый грешник принимай, котел жарче нагревай. Тут какая-то ошибка, отпустите меня в рай. Все они так говорят, в котле вариться не хотят. Будешь знать, как грешить, поздно помощи просить. Глупый парень в царстве Люцифера натерпелся. Черти жарили его, посыпали перцем. Стойте, он мне нравится. Сказала дочь черта: будешь ее мужем? Ну конечно да. Совет да любовь. Жизнь чертихой нелегко. Готовить и стирать белье. Как чертиха родила, от горя хапнул я сполна. Чтобы деток прокормить, надо грешников варить. И зачем я согласился на чертихе поженился? Глупый парень мучил грешных, надрывая сердце. Вдруг увидел за котлом потайную дверцу. Неужели это шанс выбраться отсюда? Стой, паршивец, ты куда? Заколю, паскуда! Я воскрес! Разошлась земля в могиле. Я самый счастливый в мире. Не вернусь я больше в ад. Черти, поцелуйте взад. Буду людям помогать, бомжей кормить и согревать. Какой мальчик молодец, на-ка вкусный леденец. Глупый парень не ленился, отмывал свои грехи. Мой девиз теперь простой, помогай любой ценой. Загорелся рядом дом, а на крыше бедный кот. Я пушистого спасу, никто сегодня не умрет.
Разойдись! Пошел по зданию дымок, дымок уперся в потолок. Парень чуть не задохнулся, но ногой дверь выбить смог. Мяу, спасибо, в раззнакомство, я волшебник от Мурлай. Три желания, исполню все, что хочешь, загадай. Глупый парень думал, что же мне, блин, загадать? Поразмысли хорошенько, я готов хоть вечно ждать. Точно знаю, я желаю новенький прикид. Да уж, ладно, получаю, но потом чур без обид. Кринжатина! Точно, вот же я дурак, спустил желание просто так. Котик, я прошу тебя, чтоб еды была гора. Будут всем ее давать, никто не будет голодать. Молодец, не оплошал людей, проблему порешал. Последнее. Парень только открыл рот, чтоб загадать желание. В него въехал черный джип, бандит формирования. Разорились магазины от твоих раздач еды. Мы остались без доходов, ты за это получи. Я не хотел! Будьте ломиком по шее, на кости там получи. Парень отхватил по полной, его били до ночи. Бандюки кота забрали, ввысь поднялся вертолет. Остров тут необитаемый, пусть он с голоду помрет. Глупый парень при падении чудом не разбился. Быстро понял, что в опасном месте очутился. Кое-как сбежал от тигра, покусал ползучий гад. Вдруг напали обезьяны и загнали в водопад. Я не умею плавать! Парня понесла река за крутые берега. Нахлебался он воды. Господи, мне помоги! К счастью, рядом проходила дочка местного вождя. Палкой ловко подцепила парню жизнь, она спасла. Кто ты? Оказался глупый парень в хижине уютной. Залечила твои раны нашей мази чудной. Ты чего творишь, малая? Нам не нужен здесь чужак. Я хочу остаться с ней. Докажи, что не слабак. Я сделаю это! Парень ради тянки победил бойцов вождя. Спахал поле 100 гектар, отразил атаку льва. С помощью бревна и палки от движения руки он разжег костер индейский и пожарил шашлыки. Ладно, парень, оставайся, мою дочку береги. Ты же грамоте обучен, наше племя научи. Глупый парень в племени стал авторитетом. Жил с красавицей женой, учил детей предметам. Сколько будет 2 + 2? Ну, конечно, будет 5. К острову приплыл корабль. Будут нас атаковать. Мы пришли с миром. Наша миссия проста, изучаем острова. Вот наш грамоте учитель. Все неверно, чепуха. Обозлились все на парня. Я же верила тебе. Парень наутек пустился и сбежал на корабле. Приближается шторм. Оказался глупый парень в самом центре урагана. Опрокинулся корабль, скрылся в водах океана. Вдруг на парня устремился здоровенный синий кит. От такой огромной пасти ничего не защитит. Да хватит уже! Внутри желудка он повстречал школьного директора. Меня с дочкой тоже съели вместе с частью корабля. С помощью досок и палок парень смог разжечь костер. Зря тебя из школы выгнал, ну ты парень и хитер. Приготовьтесь! Кит от дыма подавился, пленников освободил. Местных рыбаков корабль их на землю возвратил. За спасение директор косяки ему простил. И с хорошей отметкой парень батю навестил. Я все исправил! Батя был очень доволен. Тебя выгнал сгоряча. Теперь все будет по новой. Все закончилось, ура! Глупый парень, как обычно, жил спокойно, в комп играл. И, сынок, сходи за хлебом. Не вопрос, я побежал. По дороге к магазину парень встретил мужика. Отгадай, где спрятан шарик. Был рабакса, станет 2. Это легко. 1, 2, 3, 4, 5, настало время отгадать. Вот он тут. Не повезло. Будешь ли играть еще? Парень сильно заигрался, все рабаксы бати слил. Как теперь купить мне хлеба? Ну ты, парень, и дебил. Блин, что же мне делать? У вас там хлеб заплесневел. Фу.
Ах ты засранец! Держи вора! Вас! Без хлеба батя меня домой не пустит. Глупый парень поздно ночью в одиночестве бродил. Как без денег хлеб достать, чтоб отец домой пустил? Вдруг из шумного из бара выпал пьяненький мужик. Прямо на земле уснул, обронив свой кошелек. Легкая добыча! Парень, стой, не глупи, грех на душу не бери. Если тоже не душни, разрешаю, подбери. Парень все же соблазнился, быстренько обогатился. Все, проблема решена, хлеб куплю я без труда. Блин, так долго ждать. Слышь, пацанчик, гони кошелек! Кошелек? Какой кошелек? Чё зажал? Чё на пику насажу? Оказался глупый парень на больничной койке. Обработал раны врач с помощью зеленки. Парень наш пришел в себя и всех позвали на обед. Ух ты, сколько хлеба тут! Наберу целый пакет! Держи, вора! Ах ты, маленький наглец! Сейчас придет тебе конец! Парня дружно догоняли, костылями закидали. Беглец ногу повредил, на коляску заскочил и помчался на утек. Тебе не скрыться, сосунок! Хлеб, падла! Парень психанул, в реку мокрый хлеб швырнул. Ух ты, рыбка, красота, продам ее, срублю бабла. Парень палкой помахал, рыбу из воды достал. Замечательный улов, оценил отряд котов. Отдай, блохастый! Подходи, налетай, скорей рыбу покупай. Тут же только половина, зато низкая цена. Весь день на рынке он стоял, рыбу так и не продал. О, пекарня, может там свою рыбу я отдам. Поменяемся на хлеб! Ну, пожалуйста! Мне очень нужен хлеб! Ладно, поможешь мне с выпечкой? Дам одну буханочку! Ха-ха-ха-ха!
Закинь дрова в печку. Не так много, перестань. Чё ты наделал, придурок? Глупый парень ночевал под открытым небом. Точно, в школу мне пора, разживусь там хлебом. На уроках парень лишь о хлебе размышлял. Прозвенел звонок, он в столовку побежал. Мой хлебушек! Всем не с места школота, хлеб гоните мне сюда. Лучше вам меня не злить, буду резать, буду бить. Ты чего творишь, мерзавец, так нельзя себя вести. Тебя из школы исключаю, сюда больше не ходи. Точно! Устроюсь грузчиком! Заработаю на хлеб! Молодец, Юнга! Тысяча чертей! Блин! Лучше сюда не соваться! На-на-ма-на-ма-на-ма-на-ма-на-ма-на! Проклятые гопники! Где же мне купить хлеба? Глупый парень понял. Здесь мне хлеба не купить. Надо ехать в другой город, чтоб вопрос этот решить. Поезд прибыл на вокзал. Парень наш решил схитрить. Зацепился за вагон, за билет, чтоб не платить. Безбилетник! Есть закон проводника. Зайцев выгонять с пинка. Парень замахнул на крышу, но затронул провода. От мощнейшего удара сальто сделал и упал. В лесной чаще оказался. Поезд от него слинял. Капец! Теперь придется идти пешком! Запах костра! Хлеб! Надо дождаться, когда они уснут! О, зайчик! Там много хлеба! Хочешь, я с тобой поделюсь? Тупой заяц! Хлеба я добыл и бабки сохранил. Глупый парень круче всех, всегда ждет меня успех. Глупый парень до утра
убегал от кабана. Пришлось сыну хлеб отдать, чтобы от него слинять. Парень нюни распустил, грустный по лесу ходил. Вдруг уперся в большой дом. Интересно, кто же в нем? Что? Кот Мурмай? Парень смелости набрался и кота спасти собрался. С куста ветку отломил и рогатку смастерил. План спасения хитер, разведу большой костер. Так охрану отвлеку, на их базу попаду. Чё там горит? О, глупый парень, ты жив? Чш, я спасу тебя! Бро, принеси! Чё с ним? Я его помню! Как ты выжил? Не трогай его! Ха-ха-ха! Сначала я разберусь с ним, а потом с тобой! Последнее желание перед смертью! Точно! У меня же есть третье желание! Кот, спаси нас! Ты чего грустишь? Мы же спасены. Мне нужно найти хлеб. Еще и со школы выгнали. Ладно, я дам тебе возможность все исправить. Глупый парень перед магазином оказался. С мужиком катал и он снова повстречался. Я здесь был совсем недавно и все деньги проиграл. Меня кот в прошлое вернул, чтоб я ошибки исправлял. Да пошел ты! Глупый парень не ступил, наконец-то хлеб купил. Побегу скорей домой, пока делов не натворил. Привет, парень, как дела? Он задумался слегка. Точно, здесь я хлеб не крал, и он меня не выгонял. Собака! Нужно ее обойти! Черт! Гопники! Надо зашкериться! Кажется, пронесло. Батя, я принес хлеб. Пошли жрать. Может, завтра махнем на рыбалку? А?
глупый парень с батей на рыбалку подкатил. Ну что, сына, ты готов? Боксиколу не забыл? Батя опытный рыбак, кучу рыбы наловил. А парнишке не везло, лишь наживу всю спустил. Принеси червей! Что за куча барахла? Где-то банка тут была? Парень въехал головой и задел ручник ногой. Вдруг машина покатилась, прямо в реку устремилась. Паренек рулил как мог, но сделать ничего не смог. Что же делать? Это что, двуногий? Глупый парень под водой без сознания лежал. Врач колол ему укол, бедняга тут же задышал. Привет, парень, не пугайся, ты попал в подводный мир. Как вернуться мне домой? Возьми акулу на буксир. Я справлюсь! Надо вытащить машину, чтобы батя не прибил. Лассо парень раскрутил и акулу приручил. Тащи, родимая, давай меня на берег подымай. Зубастая разгон взяла машину, с места сорвала. Давай, акула, поднажми, родненькая. Мой король, эксклюзивное земное блюдо. Обменяли на сундук золота по параллельному импорту. Тебе жить надоело, двуногий. Глупый парень, что есть мочи, от Нептуна удирал. Только от его охраны он уже не убежал. Хорошенько от амбалов получил по щам. Закатайте его в банку и навек оставьте там. Это случайность! Перестаньте, отпустите, хочу честного суда. Здесь решает царь морей, лезь в консерву поскорей. Закатали банку крышкой, этикеткой подкрепив. Парень, что из сил долбился, из последних сил вопив. А что, если выпить всю воду? Кажется, получилось! Банка с воздухом поднимается наверх! Что это? Пойди посмотри. Не свезло глупому парню, вновь индейцев повстречал. Вождь увидел беглеца, притащите его, сказал. Ух ты, папа, это ты! Ах ты, падла, получи! Ты ответишь мне за все! Что-то мне нехорошо! Опять нас обманул. Лови, пока не ускользнул. Парень побежал на берег и на лодке стартанул. Нифига себе, я спасся. Но проблем еще гора. Надо бы придумать способ тачку вытащить со дна. Мама. Thank you.
Катя убьет за тачку. По-любому надо ее достать. Ну где ты там с червями пропал? Сейчас, 5 сек. Скоро буду. Глупый парень опустился за машиной в мир морской. Где же мне ее искать? Может, на свалке городской? Вот она стоит разбита, подниму ее магнитом. Парень тачку подцепил, но вместе с краном уронил. Опять ты! Взять его и покарать! Да сколько можно убегать? Эй, глупыш, давай сюда, тебя я спрячу без труда. План русалочки сработал, мимо злой Нептун прошел. Надо сделать маскировку, чтоб тебя он не нашел. Сделаем тебе хвост русалки. Чего-то не хватает. Пойдем испытаем маскировку. Кажется, получилось. Давай зайдем внутрь. Ну, наконец-то увиделись, женишок. Согласна ли ты взять глупого парня в мужья? Да! А ты, глупый парень, возьмешь ее в жены? Объявляю вас мужем и женой! Глупый парень в браке мучился с русалкой. Жрать готовил, мыл полы, стал домохозяйкой. С появлением детей стало совсем тошно. Иди памперсы меняй, дышать уж невозможно. Полный отстой. Как бы мне уже свалить тебе эти тачку возврати. И тут он встретил кузнеца. Починишь тачку у отца? Не вопрос, готовь лаве. Ну баланс мой на нуле. Ну тогда иди гуляй. Ну ПЖ, выручай. Может, я могу что-то для тебя сделать? Я давно мечтаю о крабовых палочках. Если украдешь их у краба, починю машину. А это не опасно? Очень опасно. Видимо, у меня нет выбора. Надо быть осторожным! Вот они! Легкая задача! Глупый парень понял. Надо ноги уносить, а не то гигантский краб меня может и убить. По камням он как кузнечик от угрозы ускакал. И с хорошей добычей он от краба убежал. Получилось!
Держи лакомство свое, скорее чини мое авто. Кузнец его не обманул, кузов тачки вытянул. За вкуснятину такую я поставил тебе винт. Теперь воду твоя тачка как корабль борозди. Вот он! Вернись, пока не убили! Оказался на кривой дорожке. Краб хотел его сажать, а жинка выдрать ножки. Вдруг откуда ни возьмись появился крюк стальной. Тачку с парнем подцепил, потащил их за собой. Чё за фигня? Оказалось, браконьеры вытянули их со дна. Что это вообще такое? Боже, это сатана! Браконьеры испугались и за пушки похватались. Парень сильно офигел и в укрытие засел. Проваливай, чудовище, это мой корабль! Ну где ты там? Что ты сделал с моей тачкой? Зато смотри, сколько рыбы поймал. Ну тогда ладно. Достали уже эти двуногие. Где я? Что происходит? Не переживай, ты дома. Будешь моим мужем. Стоп! Нет! Бать, а где моя мама? Сынок, это уже совсем другая история.